одного нашего гостя, пожалуйста, Яков Полищук. Я правильно? Я, в общем-то, как бы, не удивляйтесь, я очень плохо запоминаю фамилии, но мне бы хотелось, чтобы вы приняли Якова Полищука в нашу замечательную семью и насладились его игрой. Итак, ему аккомпанирует Андрей Егорнов. Хочу сказать, что я вообще всегда благодарна каждому. За мной пылает камин, и дрова для него буквально вчера ночью, занятый, уставший, в 1000 дел, но Игорь Вартанов привез нам дрова настоящего дуба, чтобы вы могли вот просто любоваться и огнем, и запахами. Здесь Аленочка Жилинова, здесь Богданова Екатерина, здесь Гатанюк Галина. Боже, здесь всех перечислить нельзя, даже Сельфида Скоробогатая здесь. Я всех перечислить не могу, но вы все знаете, что я вас очень люблю.
Я хочу все-таки еще раз пригласить сюда нашего Евгения Голубенко. Евгений, если можно, порадуйте нас еще немножечко поэтическим словом. Начало сентября. Шаг осени пока еще пуглив, не бросок, не навязчив, осторожен, но признаки вечерней первой дрожи я с каждым днем все чаще находил. Природы тело пахнет тишиной, хотя до позолоты 2 недели, но где-то в кронах ждут свой час метели, чтоб желтизною вспыхнуть неземной. Все ближе время облачных седин, дождей стажильных, клиньев битых в небо, озер остывших, где последний лебедь описывал бы зыбкие круги. Но я не стану осень торопить. Сейчас природа пахнет тишиною. Начало сентября, и надо мною такое небо, что нельзя забыть.